Актуальные цены в американском автосервисе от Александра. Замена масла. 60. Колодки с дисками. 300 за 8. Замена коробки. От 1000. Ну а дальше как пойдет. Переборка EZ30. Бесценно. Замена двигателя. От $1000. Чистка впуска на прямом впрыске топлива. 450. Скрутить пробег. А тут или там. Здесь такие посадят, а там не знаю. Где все это можно сделать? Холмдейл, Нью-Джерси.